Процесс добычи угля характеризуется высокой трудоемкостью и большим удельным весом горно-подготовительных работ. Как рассказал директор горнорудной компании, чтобы вскрыть 1 метр угля, потребуется 1 месяц. 97% всех работ производится буровзрывным способом. Соответственно, идет большие затраты на взрывчатые материалы, на бурение, на бестранспортную переэкскавацию, а также автотранспортный комплекс, который самый дорогой считается, так как включает в себя затраты на обслуживание автосамосвалов БелАЗ, ТО, ГСМ. Самый дешевый считается у нас отработка – это бестранспортная. Как объяснил главный специалист горнорудной компании, породный прослой – это часть сложного угольного пласта, состоящего из горной породы, литолически отличный от угля, имеющий четкий контакт с углем. Количество породных прослоев в пласте может быть различным. Над углем у нас именно 15 метров песчаника. Это очень крепкие, 11 категории у нас по бурению. А второй уступ, если по схему именно брать, то там у нас, получается, тоже преобладают песчаники. Именно крепкие песчаники, они песчаник на основании карбонатных пород. И цемент, то бишь, они и цветом отделяются, они более белые такие. Вот именно там, получается, у нас 70% песчаника, 40% олеворолитов и угля. Заявленная цена, которую выставила горнорудная компания, составляла 3893 рубля за тонну. Однако, благодаря главе Тувы Владиславу Хавалыгу цену вывели окончательно со снижением. Так, тонна угля для юридических лиц составляет 3523 рубля, а для физических – 2619 рублей. Постановлением правительства вышло распоряжение, что цена на 2023 год уже утверждена. И пока никаких предпосылок и предположений, что цена будет меняться, нет. Поэтому на 2023 год цена установлена одна. И она действует до 31 декабря. Почему повышается цена на уголь? Вопрос, который задали журналисты исполняющему обязанности министра топлива и энергетики. В прошлом году предприятие вложило значительные инвестиции. Порядка 350 миллионов рублей обновили оборудование. 2 БелАЗа, 2 буровых установки и прочее оборудование. Эти затраты предприятию необходимо вернуть. Это делается не за 1 год. Обычная норма амортизации и так далее, возврата средств 5-7 лет. Вот, это первое. И второе. По результатам экономических этих процессов у нас в стране значительно выросли составляющие, требующие для производства именно угля. Что же касается запасов, на 1 января этого года в запасе на Чадатском разрезе имеется более 11 миллионов тонн угля, а на Кахемском разрезе в запасе имеется более 51 миллиона. Инна Клоян, Чайхан Дангак, Софья Сая, телеканал Тува 24.